Всем привет, друзья, коллеги! Мы живем и работаем в городе Пинске, это Республика Беларусь. Мы уже подошли к завершению. Сегодня вкладываем трубу. Трубу делаем с клинкерного кирпича. Это Украина. Вот. Кирпич коричневый. Вот. Что еще сказать? Что сказать? Работаем. Все. Вот Дима ложит. Потом я швы вот эти. Вот мы сделали, с Димой сделали вот такие леса. Сейчас подниму, еще покажу. Вот. Такие вот леса. Дима стоит. Ложит. Я вам немного расскажу, как мы их сделали, леса. Мы просто взяли вот эти лесоморезы, выкрутили, вот, положили вот эти доски, верхнюю и назовем нижнюю доску. И просто в старые вот эти вот отверстия, которые отсюда были выкручены, мы закручивали саморезом в те вот отверстия. Все. Получается, вся конструкция это держится на 4 саморезах. Вот там вот один саморез есть, я приближу, покажу. Вот он видно. Вот и все. И потом сделали 3 опорных таких вот стоечки с бухауса. Прикрутили к этой доске и перекинули 3 бруса. Все, и уже сделали такой настил, вот, на котором хорошо и удобно мне ходить и стоять. Все. Держится дальше. Вот. Немножко на улице ветрено, но прекрасная очень погода. Там у нас Припять идет, речка. Вот. Ну все, уже работаем. Я думаю, мы сегодня эту трубу положим. Завтра уже поставим поддувальные дверцы, положим плиту. И в конце нас еще ждет очень интересная работа. Оставайтесь с нами. Все. Мы продолжаем дальше строительство наших объектов. Вот. Сейчас мы проходим в дом. Сейчас вам быстро покажу. Сейчас мы закончили барбекюшницу, сняли отзыв о ее работе. Открою окошко. Вот, видите сами. Вот, все отлично. Проверили. Работает у нас тут все. Сделали. Еще хозяин планирует чем-то красиво отделать заднюю стеночку. Здесь будет такое вот располагаться место будет. Вот, И как помните, вы наш камин. Мы делали здесь монтаж этой топки. Вот, положили красивые деревянные такие полочки. Но я как сделаю отделку, то я уже сниму и покажу. Вчера вот затянул здесь все дело это сеткой с клеем. Здесь вот на этот мини-рид, который держится на каркасе, обтянул вот железной такой вот сеткой. И буду клеить камень на мастику. Вот такая вот мастика, кому интересно. Вот. Мастика мастер на минеральной основе. Выдерживает 1000 градусов. 1300 градусов. Вот. Обкладывать буду вот таким вот камнем. Вот. Сначала положу плитку на заднюю стенку, чтобы хорошо делать примыкание камень в торец. Вот я на тех задних стенках. Вот такую положу плиточку. Вот мы ее и подбирали под наш камень. Камень очень красивый, мне нравится. Вот, очень рельефный, объемный. Сейчас вам покажу. Такой вот, видите, какой он красавец. Также сами углы тоже очень красивые и классно смотрятся. Вот. Камень нашего белорусского производителя. Вот, я вам покажу поближе. Плита облицовочная бетонная, каменистый пласт, угловые элементы, угловые и прямые. Вот сайт feodal.by. Вот.
такой у нас будет, должен получиться красивый камин. Ну все, я через некоторое время сниму и покажу, что мы делаем дальше. Мы продолжаем дальше отделку камина камнем. Вот. Я вот сделал вчера вот низ положил, и еще сверху сегодня сделал подрезку. Вот. Ну и также вот стал обкладывать боковые стенки. Затопили камин, потому что на улице резко похолодало. Вот. Мы здесь изошпаклевали, и чтобы в доме было теплее, топим камин. Видите, как красиво он горит. Иду сейчас подальше. Отражаю прожектор. Запущу прожектор вниз. Вот так. Красиво. Ну, я думаю, что камин получится красивым. Вот. Сейчас я вас познакомлю с моими братьями. Они мне приходятся двоюродными братьями. Вот. Это Павел. Они город камень и поздоровайся со зрителями. А это Сергей. Поздоровайся. Скажи всем привет, Сергей. Привет. Вот. Они ложат камень. Вот. Я их посоветовал своему клиенту. Вот. И они вот положили столбики с круглого камня. Там, где стоит наша барбекюшница. Вот там она стоит. Вот, я покажу пальцем. Вот. Вдалеке. Как бы отражается в окне камин и барбекюшница. И получается очень красиво. Сейчас я приближу. Да, красиво смотрится. Ну, а мне немного получше. Так как у меня в доме сухо, хорошо. Вот, ну, ничего. Я думаю, все получится. Сделаем. Будет красиво, нормально. Вот. И все. Друзья, коллеги, мы закончили. Вот, сделали трубу. Вот такая труба получилась. Красивая, с клинкерного украинского кирпича. Кирпич очень хороший. Вот. Швы мы шашили, потом зачищали их кисточкой. Такой колпак. Уже дым идет с трубы. Я сам покажу, что там у нас получилось. Тут мои братья ложат вот такой камень. Вот, а мы сейчас идем в барбекюшницу. Вот такая получилась красавица. Вот, там еще в доме делаем камин. Эдик пока там красит короб. Вот, я загрузился и в машину. Вот, чтобы дело и шло, мы занимаемся каждый своим делом. Вот видите, русская печь красиво горит. Очень шикарно. Классно. Вот, и потом, как угли сгорели, их можно перекидывать сюда. Я специально спереди не шпалил, чтобы и показать вам, как горит русская печь. Видите, не дымит, нигде ничего. То же самое и казан. Горит все отлично, в порядке. Вот. Не подымливает. Вот. Потому что часто встречается, что здесь вот идет постоянно такое черное, потому что дверцы и высокие при малой высоте трубы, вот, они могут подымливать. Вот. Но я сделал там хороший вход в трубу, такой и боковой, чтобы пламя вниз падало, вот, и немножко гасилось, и уже практически чистый дым поднимался в трубу, чтобы сильно труба не грелась. Ну все, я думаю, что у нас получилось все красиво, хорошо. Это наша барбекюшница из бюджетного кирпича. Вот. Как видите сами, кирпич самый дешевый, недорогой, но фурнитура хорошая, российская. Вот. Ну все, сейчас как Эдик там сделает в доме, покрасит короб, я пойду еще сниму камин. Еще забыл показать, вот мы сняли опалку, и какая у нас получилась плита. Плита 6 сантиметров. Вот. Все нормально, здесь уже будет стоять бензогенератор. Еще ребята за растяжку.
установит его. Вот. Ну и все. Огонек весело потрескивает. Вот мы закончили камин. Эдик уже покрасил, краска сохнет. Светильники красивые. Вот. Положили вот такие деревянные красивые полочки. Также тут тоже дерево. Очень смотрится красиво. Оригинально. Также гранитные плиты. Одна и вот снизу вторая. Очень красиво смотрится. Вот. И для удобства. Камин сейчас мы не топили, потому что сохнет клей. Вот. И здесь наш герметик сохнет. Вот. Так как время высыхания у него больше, чем у клея. Вот. Ну, такой получился красивый камин. Сейчас все сниму. Снизу покажу. Это дачный вариант. Камень. Тоже очень красиво смотрится. Вот. Ну, на этом я буду заканчивать свой ролик. Я думаю, он вам понравился. О том, как мы делали печной комплекс и также занимались отделкой камина. Ну все, всем пока, до новых встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и заходите в мои группы в Одноклассниках и ВКонтактах, а также на мой сайт печное дело.бай. И как всегда с вами, печное дело с нами. Все, всем пока, до новых встреч.